Сложная игра была сегодня. Мы играли пытались играть всем составом. Даже всем играть много, но все знали, что эта игра на нашу позицию в лиге не имела значения выиграем, проиграем, но мы как спортсмены всегда пытаемся выиграть. Нет такого, что давайте просто расслабимся. Ну вот боролись до самого конца. И

В первой половине Ферро показал, что очень хочет добиться победы в разных стенах под конец регулярного сезона.

В воскресенье у нас последняя игра регулярного чемпионата. Позади 47 матчей. В последнем будет очень важно победить, потому что мы целый сезон боролись за то, чтобы закончить регулярный чемпионат на первом месте. И нужно поставить точку в Донецке.